Все твари видимы и невидимы сожителя. Времена и лето во твоей власти положивы, и управляем всяческое премудрым и всеблагим твоим промыслом. Благодаримости дроты твоих, я же удивился на нас немощнейшее время жизни нашей. Молим тебя, милосердный Господи, благослови меня с наступающего лета твоей благостью. Сохрани возлюбленных рабов твоих. Подашь свыше благая Твоя и всем людям Твоим, здравие же и спасение во всем благое посвящение. Церковь Твою святую, братцы и все грады, и веси, и страны от всякого злага отстояния избави. Мир и безмятежие тем дару, Тебе, безначальному Отцу и Соединородным Сыном, и всесвятым и сотворящим Твоим Духом, воедино в существе славимому Богу всегда. Благодарение приносите и Пресвятое имя Твое воспевайте, да сподобище и славы Тебе, Богу, Благодетелю нашему, во веки веков. Аминь. Святая Богородица, спаси нас. Истиннейшую, первую и славнейшую, без сравнения Серафим, без изменения Бога Слово Божие, сущую Богородицу тем величай. Наше слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных, богоносцев, отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Из беседы святителя Иоанна Златоуста на Новый год. Крайне безумно.